пастор Сандей очень такие фундаментальные вещи говорит, да, почему это важно. Я размышлял, вообще сейчас много смертей, да, много военных умирают, неверующие, верующие гибнут. И нация, да, Украина нуждается в укреплении, духовном подкреплении, да, нуждается в лидерах, в отцах, в ответственных людях. И вот вы знаете, я как бы, ну, в моем сердце, вот то, что как бы обратная связь и то, что я чем живу, какие-то моменты делаю в жизни, да, Господь мне положил на сердце, чтобы... Вот у меня есть люди, которые там в селах живут и вообще там по стране, есть запрос как бы на определенные темы. И я молился, и Бог мне положил на сердце, чтобы вот распространять книги университета жизни. И вы знаете, как бы люди, они жаждут, они хотят. И вы знаете, много книг пастора Сандея на, на семейную тему, да, тематика, как стать хорошим отцом, как стать хорошей женщиной и так далее, еще старые книги, то есть можно брать вот по всем городам Украины, для кто живет в регионы, там, допустим, в Киеве, посмотреть свои пыльные серванты, там, допустим, под кровать где там уже спрятали и так далее, понаходить все эти, эти эту тематику и помолиться Господу каждый на своем месте стратегически, да, кто-то в селе, кто-то в городе, кто-то в районном центре, областном центре, просто молиться и начать, может быть, определили сами, или это онлайн будет формат, да, то есть выбрать и людей приглашать, дать рекламу, или же это собирать вживую с людьми и просто разбирать эти темы, дать рекламу, допустим, что есть, значит, помощь женщинам, которые потеряли мужа, допустим, там, как воспитать ребенка, когда муж погиб, ну и так далее, в такие форматы, и просто приглашать, и просто работать с такими людьми. Поверьте, если мы примем такое решение, возьмем эти материалы, это хлеб, который действительно уже Бог через апостола приготовил, и он есть, то просто делиться, и Бог будет делать чудеса. У меня сейчас я вот прямые эфире провожу из Грузии, люди есть, из за рубежа разные люди, которые тянутся, которые кто-то хочет замуж выйти, кто-то жениться, так и так далее. То есть разные форматы, но тем более актуальная тема это отцовство, потому что отцы они умирали, умирают и будут умирать. К сожалению, война продолжается, вот и это актуальная проблема. И Цариков как никто должна быть актуальными все. Нам нужно просто что сделать? Принять решение. Может быть, не надо ничего придумывать такого большого. Взять просто те материалы, которые есть, поставить на систему, запланировать себя там, может, раз в неделю там, раз, ну, две там, как у кого будет. И просто работать с людьми. В своих селах, в своих городах, в своих областях. Я думаю, что Бог благословит. А этот апостол дал нам посыл, чтобы мы просто поднялись, да, и как бы посмотрели. Так что, ну, я скажу по себе, работает, обратная связь есть, люди тянутся. Вот и мы можем послужить на самом деле. Потому что, если мы сейчас начнем вкладывать через определенный там полгода, год, два, три, мы приобретем определенный авторитет. Потому что авторитет приходит через скомбление. Когда мы вкладываем не только физической едой, но также духовной едой, да, когда мы кормим, когда мы наставляем людей, люди потянутся, и когда будет, <laughs> и приведут с собой еще людей, потому что смерти, сыновья, мужья, все, и тогда мы действительно уже иметь будем в глазах этих людей авторитет, потому что мы заботимся, мы сеем, мы общаемся, есть обратная связь, и они подтянутся, и мы станем в своих селах, городах, районных центрах, областях пасторами, служителями, наставниками, или как бы людьми, которые, да, могут, могут поддержать. Так что и плод, я думаю, будет в этом. Так что спасибо, пастор Сандей, спасибо вам, да, что дали возможность, потому что это актуально. Это тема. Нужно кормить народ, нуждается народ. А хлеб лежит. Да? Написано как-то, я что-то не помню, как написано: кто, кто удерживает хлеб, того клянут народ. Да? А на голове продающего благословение. Вот чтобы пришло благословение в нашу жизнь и в жизнь нашей страны, мы должны этот хлеб пускать по водам.